Здравствуйте, в эфире информационный выпуск Амшикшара. Сегодня в программе «Не разорвавшиеся снаряды будут собраны в течение недели». Премьер-министр встретился с жителями села Приморское. Хватит на несколько лет. Сухумские реки расчищаются и углубляются. Сегодня премьер-министр Беслан Барцыц, министр обороны Мираб Кишмари по чрезвычайным ситуациям Лев Квициня побывали в селе Приморское, где встретились с жителями села, пострадавшего во время взрывов на складе боеприпасов Министерства обороны Абхазии. Люди обеспокоены тем, что с их участков до сих пор не убраны не разорвавшиеся мины и снаряды. Ирина Аршба продолжит тему. Более недели прошло со дня чрезвычайного происшествия, когда произошел взрыв боеприпасов на складе Министерства обороны Абхазии в селе Приморское. По словам жителей села, в их садах и огородах все еще лежат не разорвавшиеся мины и снаряды, которые в любой момент могут взорваться. Я пришел реально вот туда, именно где сидят наши солдаты, наши саперы. Я говорю, у меня лежит мина. Кто именно сидел, я вам не могу сказать. Да, вы непосредственно к отцеплению подошли. Да. И не снимал на камеру. И мне сказали, у нас выходные, мы не будем вытаскивать. Я сам лично с братом старшим вытащили, привезли, отдали эту же мину там же, где солдаты находятся, где эти саперы. Разминированием занимается Хелотрес. У них есть определенное время, когда они должны работать, ваш премьер-министр. Не то, что мы, как вот Министерство обороны. У них есть время определенное, которое им дается. В случае отсутствия их, есть Министерство обороны, представители, которые там находятся. Может им говорить, они будут работать по этому. Ну, они вот реально... Послушай, давай МЧС можешь сейчас горячий номер, свой номер отдать, куда можно позвонить по всем звонкам обнаружения на подворьях взрывных элементов, чтобы ваши ребята быстро реагировали. Министр обороны Абхазии Мираб Кишмария заверил сельчан, что не разорвавшиеся боеприпасы будут убраны со дворов местных жителей в течение недели. Работа будет продолжаться. Я уже говорил им, что в течение недели мы ликвидируем те боеприпасы, снаряды основные, которые взрывают. Так точно. Что касается всей территории, прилегающей к складу, то объем работ по ее очистке от мин и снарядов займет намного больше времени. Это вопрос не одного месяца. Здесь будут работать специалисты Hello Trust. Местные жители предложили свою помощь, чтобы быстрее очистить всю территорию. Сейчас засуха, через месяц трава зеленая пойдет, речка пойдет. Поэтому здесь я считаю не то, что сегодня сказали и разбежались, да, составить там или лагерь Рома, до какого штаб сделать полевой, один общий командир между нами местными жителями и Министерство обороны общий один командир сделать. Премьер-министр Беслан Барцыц ответил на все вопросы жителей села. Глава правительства подчеркнул, что руководство страны понимает их обеспокоенность и делает все возможное, чтобы как можно быстрее решить все возникшие проблемы. По словам Беслана Барцыц, даны соответствующие поручения Управлению капитального строительства и главе Гудаутского района, не дожидаясь материалов экспертизы и составления смет, начать восстановительные работы, иначе могут пойти дожди и люди останутся без крыши над головой. يالر كان بسرعة قلت أخاو ورويد وبرشنا جبرسون أدريشنا جبرسون وبس عنو بس يباحوي رابخر بيشركوا هراح بسوا ورابخر جونا أساس في رسوي نحتان أبرز جا خروت أبستبارة قلت أرتس حر قلت أبرز جامي بيكتب بن رابخر ذا أبنيت ياكشز خاني فيبش بيك قلت ربجي حريك حاسس تفرقون شكت حاسس تفرقون حنت كراس تفرقون أبرز جامي يكتب بن يجي حس بسيب وبرت ريتش كارم ياكتر الزجي جحكة يدي حشتيت ناس يانخز أبشر شكتر جي أوزا خزوزا بارت زجي يروقتاز زاوش رقصنا كمبنساتسي حزرك أبارا كرزوجنا رمي يكتر حشوب وي حزم شكون أبراد زكرويت كابيتال برجلر توسبرت خد أبراد جلوب ده زازجيت أبراد طلق شر مينستر أبراد جلوب أجيب حنا أكتر يلا جوال جرزيح ونيقعد زوز كو أتصارستي دوبس شزم شكونا ماتيريالكوا أري إكسبرتيز أوبري سميتا أوتسطو بري زجام تقول أقالير أوت أو حبر دين خيد سارك دين خيد بينجر دين خيد أبرزك شزم شكون أريونا خضراء بس تسايوي شالا جوسكوا паралляту узыгях шахзот. Сегодня село Приморское похоже на территорию, пострадавшую во время боевых действий. Почти все дома выглядят одинаково. Покореженные стены, выбитые стеклопакеты, проваленные крыши. Некоторые из домов не подлежат восстановлению. Всего таких около 7. Эти дома будут возводиться, что называется, с нуля. Пока же предложено временно соорудить так называемые срубы для жильцов. Те дома, которые вообще абсолютно не подлежат ремонту, составляются дефектные акты. О том, что и как будем, мы составляем дефектный акт, правительство принимает решение
непосредственно с каждым домовладением. Это те, что под снос Те, уходят, которые что под нельзя снос восстанавливать. уходят, которые восстанавливать нет смысла, они невозможно восстанавливать. Сколько их штук таких? Ну, ориентировочно на сегодняшний день, вчера была цифра 5, сегодня 7. Жители села пережили страшные минуты. Дома и имущество практически уничтожено в один миг. Сейчас в первую очередь будут отремонтированы крыши домов и установлены стеклопакеты. Затем приступят к внутренним работам. Всем пострадавшим, вне зависимости от размера нанесенного ущерба, будет оказана помощь, заверил премьер-министр. В некоторых домах уже начаты работы по замене кровли. Сегодня целый день завозился стройматериал, и уже в пятницу к работам приступят еще 8 строительных бригад. Второй день начали только материалы. Вот первый дом приступили, второй дом мы сейчас по-английски увидим, там тоже накрываем. И третий дом здесь рядом. Три дома сегодня, в 3 домах идут работы, капитальные работы. Жительница села Ирина Авицба чудом осталась жива во время взрывов на складе боеприпасов. Ее дом один из самых пострадавших. Женщина ночует, можно сказать, под открытым небом. Ребята начали работать, дай бог им здоровья. Они помогают во всем. Сегодня они материал завозят, а уже с утра не завозят. Видите, сколько рейсов они сделали. Только стены, крыши нету, окна нету, двери нету. Не то, что так, чтобы просто поломать. Они вдребезги, в щебенке поломанные, все. МЧС республики еще раз обращается ко всем жителям села Приморское. Ни в коем случае не вывозить самостоятельно найденные взрывоопасные предметы. При их обнаружении сразу же надо звонить 911-112. Ирина Аршба, Тимур Гугохия, Абхазское телевидение. Абхазия оказала гуманитарную помощь Сирии. В воюющую страну было направлено 12 тонн бутилированной питьевой воды. 9 августа по инициативе Министерства иностранных дел Республики Абхазия и Комитета по репатриации в качестве гуманитарной помощи в Сирийскую Арабскую Республику было направлено 12 тонн бутилированной питьевой воды высшей категории. Транспортировка воды проходит при содействии Генерального штаба Вооруженных сил Республики Абхазия и Министерства обороны Российской Федерации. Бутилированная питьевая вода высшей категории «Кадор» добывается из артезианских скважин, расположенных в Гульрипском районе Абхазии. На сегодняшний день около 5 миллионов человек в Сирии не имеют свободного доступа к питьевой воде. Водный кризис в Сирии спровоцирован вооруженным конфликтом, в ходе которого пострадали также системы водоснабжения. В Сирии проживает большая абхазская диаспора, представители которой, также являясь частью сирийского народа, ведут борьбу с международным терроризмом. В столице продолжаются работы по расчистке и углублению русла рек Гориквара, Сухумка, Дзапши и Басла. Работы проводятся в рамках российской инвестпрограммы, все имеющиеся в городе техникой. По их завершении жители столицы долгое время могут не опасаться подтоплений. Репортаж Ренаты Шакая. Протяженность реки Адзапш почти 5 километров. С виду достаточно спокойная речушка во время дождей выходит из берегов и затапливает дорогу в районе вокзала, частные дворы и дома. В прошлом году, например, городские речки несколько раз затапливали практически весь город, нанеся значительный урон домовладениям и городской инфраструктуре. Уже несколько месяцев сотрудники госпредприятия «Абхазберегозащита» ведут здесь работы по очистке русла, стараясь не повредить водопровод и электрические кабели. После расчистки камни, илы, мусор вывозят на свалку. Раньше этого не делалось, поэтому все, что вытаскивали на берег, с каждым дождем и малейшим поднятием уровня воды вновь попадало в реки. В этом году по комплексному плану мы начинаем расчистку от винзавода. Плюс прошлись в прошлом году, чтобы почистили тоже проблемные участки, которые вылезли после наводнений, тоже прочистили. И чистим ее до устья самой реки. На всех промежутках, где проблемные участки, будем ставить подпорные стены, ремонтировать, есть места, где будем ремонтировать мостики и очищать полностью от всей растительности, от всего мусора. В Адзапш впадает другая речка – Гориквара. Она значительно меньше по протяженности, но там тоже идут работы, и они сложнее. Проблема в том, что у речки есть скрытый участок более 100 метров в длину. Он весь в бетонных стенах, и к нему вплотную пристроены гаражи. Экскаваторы подъехать вплотную сюда не могут, но расчистить туннель все же удалось. Специалисты попросту работали вручную, подручными материалами. Было закрыто полностью русло реки, накрыто плитами. И до самого устья в речку Адзапш оно было забито.
всеми этими мусором, который туда скапливался, наносами, ил, который пришлось полностью вручную вытащить. На данный момент было полностью очищено. Как говорят местные жители, русла рек не чистились более 30 лет. Из-за зарослей бытового мусора в воде просто некуда было идти. И она затапливала все дворы и дома. Я живу на Адыгейской, 2-й тупик, дом 5. Метров 4 от меня это проходит речка. И постоянно у меня вода, 1-й этаж затапливается. Я до сих пор не могу сделать ремонт. 16-й год это вообще был для нас катастрофический. Постоянное наводнение, постоянные дожди, это вообще ужас был. Мы думаем, что благодаря вот этой очистке этой речки, что вода больше не зайдет. Если уже совсем какой-то катаклизм не случится, а то так вряд ли что-то произойдет уже. Река Гориквара проходит вдоль жилых домов. Все годы на пересечении улиц Дзидзари и Дагестанская затапливала первые этажи 5-этажного дома. Но после того, как была установлена подпорная стена, проблема была снята. В прошлом году на данном участке была установлена подпорная стена, которая защищает дом 38 от затопления, который после каждого наводнения, после каждого дождя подтапливался. Во время проведения работ по установке стенки также почистили русло. Но основные проблемы – это коммуникации. Многие жители сами провели трубы себе через речку. В многих местах провода низко находятся, дома. Люди поставили участки, когда на своих, продлили свои участки в русло реки, сделали застройки, надстройки, которые входят, которые нависают над руслом реки, которые мешают просто даже проходу техники. Что касается устья реки Басла, то здесь работа по очистке русла продлится до конца года. Уже после того, как вся территория будет приведена в порядок, специалисты приступят ко 2-му этапу – берегоукрепительным работам. Общая сметная стоимость работ составляет порядка 21 миллиона рублей. На данном участке производятся работы по расчистке русла. Они начинаются от 13-й школы и заканчиваются в районе железнодорожного моста. Протяженность участка составляет 1,2 километра. На данный момент ведутся именно работы по очистке русла. Работы выполнены примерно на 60%. Вывезено уже более 10 тысяч кубов. Также на данной речке предусматривается устройство подпорной стены длиной 140 метров по улице Ашхацава. Устройство 2 подпорных стен с левого и правого берега длиной 104 метра и длиной 90 метров. Ведется работа и по очистке реки Сухумка. Ее протяженность почти 2 километра. По словам Дмитрия Цимцба, работы там выполнены процентов на 80. После того, как русло будет расчищено, приступят к укрепительным работам у входа в туннель по улице Гумская. А также будет возведена подпорная стена в районе дома номер 10 на этой же улице. Рената Шакай, Беслан Шинджерия, Абхазское телевидение. Также в рамках российской инвестиционной программы социально-экономического развития Абхазии начался ремонт автодороги и водозабора в селе Верхний Гиджир Тхорчалского района. Ремонтные работы проводит государственная строительная фирма «Тхорчалстрой». На месте работ побывали наши корреспонденты. Репортажа Алики Трапш. Дорога, ведущая к водозабору на реке Гиджир, не ремонтировалась больше 35 лет. Ее протяженность составляет более 9 километров. На ней немало обвалов и оползней. Есть большие участки, которые в любой момент могут обвалиться. Например, часть этой скалы специалисты вынуждены будут отколоть, так как она препятствует передвижению тяжелой техники. Сейчас идет расчистка дороги от больших камней и ее расширение, чтобы техника могла продвинуться дальше. Затем дорогу будут засыпать щебнем. Сложности заключаются только лишь в погодных условиях, так как местность находится в горах. То есть здесь, если дожди начинаются, они затяжные и так далее. Потом непроходимые дороги, и вот тракторами пробиваем заново. Параллельно с ремонтом дороги будут начаты работы по укреплению водозабора у реки Гиджир. Конструкция водозабора состоит из вагонетки, соединенной мелкими сетками, которые не позволяют мусору попадать в основную трубу, по которой проходит вода, снабжающая весь город.
Во время ливневых дождей эта с виду маленькая речушка выходит из берегов и затапливает всю округу, засоряя конструкцию водозабора мелкими камнями и ветками. Чтобы жители Ткварчала получали чистую воду и без перебоев, строители приступят к укреплению водозабора. Отсеки, чтобы можно было поднимать, очищать, сверху делаем мостик, чтобы человек мог зимой подходить, потому что здесь воды много. Он, естественно, до туда по воде не сможет. И сверху мостик сделаем, чтобы он сверху мог подойти, приподнять сетки, зачистить, опустить, и вода будет в город спокойно поступать. Рядом делаем шлюзы для того, если даже зачищать надо будет, чтобы шлюзы можно было поднять и в обход воду спускать. Через этот 300-кубовый резервуар питьевая вода поступает в город. Он не очищался уже около 40 лет. Глубина резервуара 6 метров, и он практически доверху наполнен песком. Здесь также будет проведена очистка и ремонт всего резервуара. Ремонтно-восстановительные работы дороги и водозабора в селе Верхний Гиджир планируется завершить в сентябре нынешнего года. Алика Трапш, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. И в продолжение темы. Сегодня сотрудники МЧС Абхазии оказали помощь специалистам строительной организации, ведущей ремонтно-восстановительные работы дороги, которая соединяет Ткварчал и водозаборное сооружение головной насосной станции. Как было сказано в репортаже, ремонтники столкнулись с проблемой. Выпирающая на дорогу скала препятствовала работе техники. Эта часть скалы могла создать проблемы для большегрузных автомобилей. Прибывшим на проблемный участок дороги сотрудникам отдела по обезвреживанию взрывоопасных предметов и химически активных веществ Министерства по чрезвычайным ситуациям понадобилось 2 часа и столько же килограммов пластичного взрывчатого вещества, чтобы устранить помеху. Усилия строителей, а также оказанная помощь сотрудниками МЧС позволят привести в порядок стратегически важный объект. Есть помеха, такой камень, по этой надо, обработать его. За это МЧСовцы вызвали здесь. Без этого необходимо, то есть, ни сверху, ни снизу. Здесь оползновой, участок, поэтому делается, работа ведется МЧСом. В ближайшие 30-32 года здесь никакие работы не велись. И в связи с чего это все начинается, там загрязнение пошло, оползновые, эти участки пошли с 2 сторон Кяркян и Гиджир, в ближайшие, 2-1,5 месяца тому назад было, такое препятствие, что город почти практически, неделя где-то, без воды сидели. Резервные, установки они хотят сделать, ограждения, сторожевые. То есть, круглосуточно не охранялось сегодняшний день, до сегодняшнего дня, чтобы круглосуточной смене создать. И вот это все, все, после всего работы, сюда свет хотят потянуть и связь постоянно держать. Это имеет свои стратегические значения, поэтому делаются такие работы. Внимание, поиск. Разыскивается Ломия Дмитрий Родионович, 1983 года рождения, который вечером 2 августа вышел из дома в селе Кутоло Чимчирского района и по сей день не вернулся. Дмитрий Ломия – инвалид 1 группы. Просьба ко всем, кто видел этого человека, сообщить по телефонам дежурной части УВД Чимчирского района 251 0021, 251 0017, 925 85 89 и 998 48 04. И в завершении выпуска о погоде. По сообщениям синоптиков, завтра в Абхазии ожидается малооблачная погода. Температура воздуха ночью 24-26, днем 27-33 градуса. Температура морской воды 27 градусов. На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.